Всем привет, ребят, с вами Андрей. Вы довольно-таки уже недавно знали, что в Бравле вышла обнова. Вот. Я хочу рассказать, когда выйдет наконец-таки новый Бравл Пасс, потому что это довольно-таки не очень везучий. Так вот, слушайте меня. Он выйдет, довольно-таки уже скоро. Я могу вам это доказать одно окно, которое будет после этой катки. Я просто хочу забрать мега-ящик, из-за этого решил сыграть в катку. Ну вот, просто там вы просто скоро офигеете. Вы же знаете, что скоро лунный год, лунный Новый год. Вот вы же это все знаете, да? Ну вот, разработчики нам опять сделали подарок. Разработчики, какие вы хорошенькие мои. Здоровенькие были. А где все? Да блин. Ребят, не повезло мне. Чего? Я хочу поиграть на этой карте. Ребят, вот, потому что я не играл на этой карте довольно-таки. Боже мой. Боже мой. О, мы первый. Давай, мочим. О, все. Мы заняли контрольную точку. Я пойду к ним. Здоровенькие были. Давай, Дэрил. Ничего, ты ж против Тара ничего не смог сделать. Угу. Да здесь дальники тащат. Офигеть. Я просто не знала эту карту. Так что в следующий раз. Ну просто у меня классная река. Так, ребят. Вот так вот сделал. Все, теперь я захожу сюда. Сейчас Тара готова убивать. Есть. Молодцы. Динамика готова убивать. Все. Вот так вот делаем. Чтобы... А как Тара? Что ты там делаешь? Полети. А как полети? Изи, ребят. Мы выиграли. 520. Сейчас забираем мега-ящик. Раз. 2. 3. 5 предметов. Да ну нафиг. Ну вот, ребят, я вам говорила, что я докажу. И сейчас я докажу. Смотрите. Заходим в Google Play. Бравл Старс. Вот это не фейк, смотрите. Вот. Вот Бравл Старс. Вот. Нажимаем сюда. Вот. Вот сюда. И вот и читаем. Космо Опера Стар. Новый сезон Бравл Пасс 1 февраля. Опа-на. Новый хроматический боец генерал Гавс. Опа-на. Новая игровая среда. Космоопера Стар. И снова лунный год. Празднуем. Год быка. Бесплатный мега-ящик 12 февраля. Новые сезонные скины для була и колет и спайка. Последний шанс получить скины лунного года 2019. Та-да-да-да. Вот, ребята.
Генерал Гаусс, как вы понимаете, появится 1 февраля. Как мы и догадались. Как я и думал, в принципе. Вот. Сейчас, подождите. Да, все проверил. Так, ребят, ну вот, я вам все рассказал. Давайте уже прощаться, наверное. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока. С вами был я, Андрей. Мой канал называется Пушистая собака. Нажимай на красную кнопочку подписаться. И даже вот Рика говорит, поставь лайк. Видишь? Видишь? Рика даже говорит, поставь лайк. Вот, так что ставьте лайки. Ставьте лайки, а иначе я вас застреляю шариками. Ой, Рика, да спокойней. Так вот, все, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока-пока. Я сказал пока.